Американский миллиардер Илон Маск и министр финансов США Скотт Бессент обменялись перепалкой и устроили потасовку из-за весомого кадрового решения президента Дональда Трампа. Об этом сообщает Axios. Глава Департамента эффективности правительства Dodge Илон Маск и министр финансов США Скотт Бессент устроили публичную ссору в Белом доме в присутствии президента Дональда Трампа и высокопоставленных чиновников. Причиной конфликта стала борьба за контроль над налоговой службой США IRS. В минувший четверг между Маском и Бессентом произошла жесткая словесная перепалка в коридоре западного крыла. Свидетели описывают сцену как рестлинг для миллиардеров среднего возраста. Маск возмутился из-за вмешательства Бессента в его кадровую инициативу, а тот в ответ обвинил Маска в невыполнении бюджетных обещаний и назвал его агентом Сороса. Конфликт начался после того, как в среду, 16 апреля, президент Трамп назначил временным руководителем налоговой службы кандидата Маска Гэри Шепли. Бессент же настаивал на кандидатуре своего заместителя Майкла Фалкендера. Спор вышел из-под контроля настолько, что помощнику пришлось физически разнимать обоих чиновников. Пресс-секретарь Белого дома Каролин Левит, комментируя инцидент, заявила, что разногласия – это часть здорового политического процесса и напомнила, что все члены команды работают по доверию президента Трампа. Издание отметило, что это уже не первая громкая ссора с участием Илона Маска. Ранее он уже конфликтовал с госсекретарем Марко Рубио, министром транспорта Шоном Даффи и торговым советником Питером Наваро. После ссоры на Маска обрушилась волна критики в соцсетях. Однако уже на следующий день победу одержал Бессент, именно его кандидат Фалкендер был утвержден главой IRS. По словам источников Axios, ни одна из сторон не планирует идти на примирение. В администрации Белого дома ожидают нового витка противостояния.